Формирование эффективных механизмов государственного управления в условиях современной экономики. Пообщаться на эту тему в Классический приватный университет приехали ученые и практики Украины, России и Беларуси. Проведение подобных научно-практических конференций уже стало доброй традицией Классического приватного университета. На этот раз обсудить актуальные проблемы своей сферы сюда приехали ведущие специалисты в области государственного управления. Класичний приватний університет це один з найкращих вищих навчальних закладів України, в якому приходить підготовка державних службовців, в тому числі, і питання, які піднімають піднімає, піднімає науковці і практики, які працюють в цьому університеті, є надзвичайно актуальними для сьогодення України. Сьогодні ми проводимо вже четвертий год підряд наш практичну конференцію, яка посвящена актуальним питанням розвитку государственного управління менеджменту в цьому році. Понад 50 навчальних закладів. взяли участь у нашей конференции. Близко 300 участников подали тезы на эту конференцию. Тема очень актуальна, необходима, поскольку сейчас Украина осуществляет амбициозный модернизационный проект, который требует разработки адекватных стратегий. Механизм проведения международных научно-практических конференций достаточно эффективен. Органы власти, в том числе и Сапорожский городской совет, практически ежедневно осуществляя свою работу, достаточно весомо нуждаются и в теоретической практике. В классическом приватном университете успешно функционирует соответствующая кафедра. У нас в университете действует кафедра государственного управления. В рамках кафедры утверждены на государственном уровне научные темы. В рамках этих научных тем выполняются научные исследования, готовятся монографии, диссертационные исследования. У нас в университете действует специализированный ученый совет по защите кандидатских и докторских диссертаций по государственному управлению. За годы работы кафедры здесь защитился не один госслужащий. Среди них председатель обл. администрации Александр Пикушенко.